Я вижу будущее России как довольно успешной страны. Не хочу сказать, что она сразу станет процветающей, но эта страна будет успешной, спокойной. Мы учредим новую Российскую Республику. Прежняя республика переживает свои последние, не хочу сказать, что дни, но месяцы точно. Эта республика будет создана для людей. Она сможет обеспечить экономический рост и относительную социальную справедливость. А еще мы повысим среднюю температуру воздуха. И, наконец-то, у нас будут теплые зимы.